Отже, доброго ранку для тих, хто тільки зараз до нас приєднався. А отже, я нагадаю, що в нас є гість студії. це Олексій Мочанов, майстер спорту міжнародного класу. І е, ми хотіли поговорити про... Е... Ну, про те, що пан Лесі написав на своєму блозі, дуже яскраво писав свій досвід, яким пішов на перший матч на новому стадіоні Олімпійський. І як воно насправді виглядало. в нас є трошки відео з цього всього е е неподобства, яке там відбувалося, тому що там ну на краще напевно передати відразу вам слово, що було не так там. До врачи вы так писали блоги после того, как видели открытие Олимпийского? Если я не после открытия Олимпийского я не писал блогов. Меня отловили журналисты на выходе. Я сказал то, что думаю по месту. Там больше речь касалась не каких-то проблем, связанных со стадионом, потому что на тот момент конечно все было шикарно. Строили, строили, наконец построили. Усилиями двух властей, предыдущий и нынешний в центре Киева появился реконструированный за полмиллиона евро, как это, за 500 миллионов евро, да. стадион. Мне тогда было совершенно непонятно, есть такая известная американская команда по американскому футболу, Dallas Cowboys, их сайт, dallascowboys.com, можно зайти туда, посмотреть виртуальную экскурсию по их стадиону. Там в чистом поле за 1 миллиард долларов, это почти та же сумма, что у нас на реконструкцию, появился стадион на 102 тысячи человек, у которого съезжает, отъезжает крыша, съезжает, отъезжает трибуны за воротами. То есть он может быть как полностью открытый, так и полностью закрытый. Самое большое табло электронное в мире, 57 метров в диагональ. И называют его Железей по имени человека, который оставил себе вот так вот при жизни память для команды. А я до сих пор не понимаю, зачем Киеву в центре города такой огромный объект, сейчас это уже свершившийся факт, и никто его перестраивать, переносить не будет, но альянс-арена в Мюнхене построена на окраине, когда выезжаешь с аэропорта в сторону Австрии, ты понимаешь, что там есть где припарковаться, там больше, там, по 20 тысяч парковочных мест. А у нас этого всего не учли, но реконструировали, как реконструировали. Ну и плюс в а, центре центры так, и ну, маяку в памяти. Открытие текстуры, было... Да, меня там очень расстроила вот эта шароварщина полуторачасовая, потому что я не понял, чего было в голове у режиссера по поводу там, крещения Руси, судя по появившемуся там такому нелепому кресту. И все время украинские казаки то играли в футбол с татаро-монголами, то боролись со злыми силами, потом так невысоко над полем, зависли два шарика я знаю что эта группа итальянских мужчин и женщина обычно летает на недорогих корпоративах где-то там на день рождения и непонятно зачем столько денег потрачено на шакиру поскольку это открытие не частного стадиона как это было ахметова донецке а все-таки олимпийский национальный комплекс я думаю что тысяч за триста долларов а скиданных на всех там от потапа и насти каменских до Хлымнюка из Бомбокс, каев и а, я не океана Эльзы можно было устроить людям двухчасовой праздник ага, вот и, за... и заплатить свои а не девушке из Колумбии, которая я знаю три с половиной песни, например. Одна из них про Африку. Ну, может быть, она думала, что это где-то рядышко. Касательно стадиона, уже когда Украина принимала первый футбольный матч, я понимаю, как много служб должно было пройти тестирование перед началом стадиона для того, чтобы все сработало безупречно. Причем, когда открывался Олимпийский, турникетов еще не было, заборы были, если да. даже они были, то все ворота были открыты. В данный момент надо было, чтобы дошел болельщик, считал штрих-код с билета, попал на свое место, комфортно посмотрел. По-настоящему хорошую игру, результат, который очень порадовал, за что Блохину и команде огромное спасибо. Но не так просто было попасть на матч плюс 3 градуса мороза. Причем я настаиваю, что в плюс 3 на стадионе, это плюс 3 мороза, а не плюс 3 тепла. О тепле там речь не идет. Мы традиционно договорились встретиться за час до игры на Куйбышевских воротах, встретились на углу Саксаганской эспланадной. Но мне казалось, что преодолеть 150 метров до входа на собственный сектор, это вообще никакая проблема. И ее бы не было, если бы турникеты были открыты. Турникеты были заблокированы. А единственный волонтер, которого я видел в зеленой жилетке, он находился там же, на углу в Саксаганской эспланадной. И не объяснял людям, куда идти, что происходит и где хоть что-нибудь открыто. А предлагал купить карточки вот эти, на которые надо положить деньги, чтобы потом питаться в местном фастфуде. Uh -huh. а милиция не имела никакой информации о том, как попасть внутрь. Просто нельзя и нельзя. Причем народ, естественно, начал очень так агрессивно на милицию гавкать, милиция начала агрессивно отгавкиваться. Я считаю, что сотрудники МВД в данной ситуации ни при чем. Им сказали не пускать, они не пускают, выполняют свою работу так же, как это делают люди в Америке, в Германии, в Финляндии, где угодно. Когда мы дошли до выхода, который называется «Захидный один», там народу стояло не очень много, но уже этот народ был огорожен выносными заборчиками, внутренними войсками с бронежилетами которые не пускали людей близко к турнике, потому что работало там их всего два. И поскольку это уже было, наверное, где-то, матч начался в 21.45, а это было где-то в 21.20, может быть, 21.25, mm -hmm. народ mm -hmm. очень быстро прибывал со стороны Министерства спорта, бывшего спорткомитета, и давка образовалась вот, вот так вот, на щелчок. Единственный пацан, который стоял в жилетке, я их называл маршалами, оказывается, они называются стюарты, перепутал одну с другим. Не мог ответить ни на один вопрос. Собственно, глаза были перепуганы. Я понимаю, что такое, когда тебя навит больше тысячи человек. Турники-то не работали. Меня очень разозлило комментарий Андрея Герца. Я не смог найти ни в Google, ни в Яндексе. Вообще никакой информации об этом человеке. Я уверен, что на такую позицию надо попадать при ситуации, когда Google о тебе хоть что-нибудь знает. Вчера мне так очень аккуратно в телефонном режиме сказали. Леша, ты не наезжай на Герца, потому что это бывший то ли начальник, то ли замначальника управления Державной охраны. Человек, который, на, по моей информации, владеет английским только со словарем. И особо раньше никогда не занимался попыткой организовать движение 70 тысяч человек в одном и том же месте. Если он действительно работал в УДО, то, скорее всего, он организовывал безопасность одного-двух человек от 70 тысяч, которые находятся в одном месте, это две очень большие разницы. Очень большая проблема в нашей стране, мне кажется, очень многие позиции сейчас получили люди, не имеющие достаточного опыта по знакомстве, по дружбе, потому что Хорошо. там сын, брат, друг старшего сына президента, младшего сына президента, кого-то из людей из окружения. Но в таких ситуациях, чтобы не повторили служники 1982 -го года или Брюссель 1986 Нужен професіонал, який розуміє, що происходит. Это люди, які великолепно работают, наприклад, на той же Донбас арені, uh -huh. де нет особых проблем, щоб попасть нутрі навіть на топові матчі. Давайте подивимося, як це ну що врешті виявилася така організація. В нас є відео, як бульвальники потрапляли на матч. шальные парканы бегут на стадион, и к сожалению никто не выложил видео оттуда, вот mm -hmm. с той стороны, где людей прижимали мордой к решетке. Если бы сейчас говорят, что открыли э, не, турникеты, как, подожди, цитата очень смешная, турникеты были э, закрыты, э, отключены, отключены для безопасности болельщиков. Э, я по-прежнему настаиваю на том, что отключены турникет. От неработающего отличается тем, что отключенный вращается свободно, а неработающий заблокирован и никого не пускает, и выполняет свою прямую функцию. Если ворота действительно открыли одну вот эту створочку, я не понимаю, почему не открыли большее количество створок. Потому что на выход стадион работал, распахнул свои двери, правда только в обратную сторону, по принципу, дорогие гости не надоели ли вам хозяева. Керівника стадиону, який сказал, что так мы хотели прочитать фанатів, проходит и раніше. Слушайте, футбол, вот в моем понимании, пока мы не начали жестко участвовать в каких-то там еврокубковых отборах, это игра 22 миллионеров, которые играют на зеленой траве в трусах. А болельщик сидит и еще от солнце, наблюдает за этим всем весной, летом и ранней осенью. Мы попали в ситуацию, когда в Барселоне сейчас очень хорошо, на самом деле. И даже в Мюнхене, который находится недалеко от Альпы, сейчас не так холодно. Никто не будет приходить на стадион за 2 часа до открытия матча, как на стадионе 0 градусов. Плюс 3 это практически все. Еще 3 градуса, и вода начинает мерзнуть. Понятно, что внутри чаши люди надышали, замечательное сооружение. Народ хотел посмотреть на Германию, на Украину, посмотрел великолепную битву, шикарные голы. То есть эмоционально, если бы сборная проиграла, я думаю, что было бы значительно больше таких негативных комментариев. Но а, наша ситуация вокруг стадиона, который находится в центре города, огромное количество уютных кафешек, пельменных, вареничных, где люди, конечно, собираются. Пораньше, конечно, там большинство накатывает кто по 50, кто по 150, но загнать людей вот в эти фастфуды, положив на карточку какие-то депозитные деньги… Аналогичная ситуация происходит с 2009 года на Нюрнбургринге на гоночной трассе в Германии, в которой э, два человека э, так, не очень корректно обошлись с землей, которые инвестировали в реконструкцию гоночной трассы. И на сегодняшний день они в огромных минусах. Потому что люди привыкли... Кто пойдет в Германии кушать сосиску в трибунах гоночной трассы, если каждые 50 метров в каждом доме практически существует маленькое частное кафе со своей свининой, пивом, картошкой, мидбрат картофель, как немцы говорят. Здесь ситуация такая. Летом, возможно, во время Евро-2012 будет интересно зайти на территорию стадиона пройтись на экскурсию, пофотографироваться, посмотреть, что там находится. Кто это будет делать 11 ноября? Вот вы два вменяемых человека. Мы вчера сидели на другом телеканале, общались с Маркианом Лукинским, который не имеет прямой ответственности за то, что там происходит, но он там от ФФУ и э, Евро, э, УЕФА отвечает за то, как это все здесь будет происходить. И он говорит: ну это же первая игра. Я считаю, что нельзя с помощью 70 тысяч украинцев, да, из них там какая-то часть болела за Германию, там и было не украинцами тестировать стадион. Для этого надо было провести какие-то учебные мероприятия, вот куда как раз нагнать студентов военных вузов и предложить им пролезть, протиснуться, поперебрасываться, позадавать вопросы маршалам, милиции, волонтерам, кому так, а угодно. Так, были не готовы турникеты? А в чем там была проблема? Они не работали? что? О, такая неофициальная информация, но я в нее очень верю. Говорят, что система легла. Причем сначала были разговоры о том, это все электронно блокируется, что она легла в момент, когда начался футбол. Но это неправда. Турникеты были закрыты за минимум 20-25 минут до его начала, уже часть их не работала, и единичные вот эти вот стройки потихонечку пропускались. Мне кажется, что решение об открытых воротах должно было приниматься раньше, тем более, что все равно достаточно большое количество людей попало на стадион либо без билетов. Я знаю нескольких своих знакомых, которые шли. В надежде купить билетик там. Билеты, которые стоили 20 гривен, продавались от 100 до 150, так практически безнадежно. И э, уровень подготовки маршала кто-то встречал людей, которые знали расположение стадиона, которые там прекрасно ориентировались, мне такие не попались. Вот на этом маленьком билете на обратной стороне на третьей тыльной части рассмотреть, где находится мой сектор, было достаточно сложно. Понятно, что там в Манчестере, в в Мадриде, на билетах есть определенные входы. Мы ездили когда-то на финал на Суперкуба, когда Шахтер играл с Барселоной в Монако. Там тоже тебе либо западный, либо восточный, либо северный, либо южный вход. Ты не попадешь в чужого входа. Но для этого еще на улице Испланадной, еще на улице Красноармейской, на подходах к стадиону должен стоять волонтер с мегафоном, который должен ориентировать людей на то, что проходите раньше, посмотрите заранее, где находятся ваши места. Посмотрите, где находится штрих-код, не забудьте приложить его на входе. То есть такая абсолютно простая работа, где не надо еще 100 миллионов на дополнительную реконструкцию, реконструкцию, где надо просто доброй воли людей и понимание, что всем этим должны заниматься профессионалы, хотя в нашем случае, может быть, студенты той же Академии МВД, которые работают на матчах «Динамо», на матчах на Олимпийском работали, может быть, это большая польза, потому что они прекрасно организованы и работают за зачет. Но это лучше, чем плясать у Поплавского там, за ту же зачетку. Но их надо организовать и объяснить, где расположены сектора и зоны их ответственности, где расположены первые там, и тридцатые места на секторах, чтобы они могли все это регулировать а не просто прийти туда, постоять в жилетке. В принципе, да, очень такие приятные, милые люди, но они как собаки, все знают, начисляют. Ну, за сколько это первый будет, это это на матч, чтобы туда нормально? Я потратили? сказал о том, что у меня желания, честно говоря, вот в этой давке абсолютно никакого посещать Олимпийский еще раз не появилось. Я понимаю, что на стадионе «Динамо», обладая абонементом, я нахожусь в чуть более комфортных и привилегированных условиях, но данной ситуации мне это олимпийское не нужно. Ни право на парковку, ни заход в застекленную ложу. Я люблю смотреть футбол на улице. Я люблю ощущать вот это вот дыхание стадиона и набор позитивных эмоций, которые нам не очень часто, но все-таки дарят наши клубы. И вот время от времени, дай бог, чтобы эта тенденция как бы не прекратилась сборная. Я, я думаю, что вот те матчи, которые будут там в апрель, май, июнь, они же там далеко где-то, следующие официальные матчи, Там можно будет приходить за 2 часа для того, чтобы себя не мучить. Ну тогда будет не так холодно. Я не готов покупать какие-то пілотские унты или валенки, и тулуп, чтобы ходить туда и выглядеть вот, где-то. Я... З того, что я сказала, я так що вклали зрозум. Ну, в, кра... в Русь в кращому випадку, але не вклали в... гроші в організацію это людей. организацію, похоже, вот такая простая параллель. Всі... Зараз способ часто... перерватися на рекламу, потім продовжимо. Я пропоную так. Реклама есть реклама.